Остановим негуманные законы в отношении животных. Мы против убийства животных. Они тоже живые существа, как и мы, и имеют полное право жить с нами рядом. Никакой человек не вправе лишать их жизни. Почему человек возомнил себя всемогущим и стал решать, кому жить? Это совсем негуманно и бесчеловечно. Какое поколение мы хотим воспитать, любящее или нет? Мы любим животных, мы хотим, чтобы они жили с нами рядом в нашем общем красивом доме. Мы в ответе за тех, кого приручили.